Всем привет! Сегодня мы будем делать вот такой объемный домик 3D. Вот название. Начнем. Открываем. Так, берем ножницы. Так, и уже своим ходом открываем. Все. Достаем. И вытаскиваем. Осторожненько. Каждую вот так вот вытаскиваем. Здесь вот такие есть еще штучки. Надо тоже аккуратненько. Короче, вот так вот берется все и выковыривается. Кстати, что не получается выковыривать, я выковыриваю ножницами. Вот так вот чуть-чуть надавливаю и ножницами уже помогаю. И все. Я все вырезала. Это вот, сейчас вам покажу. Все из дырочек вот таких вот. Видите вот такую вот штучку, да? И это надо вот так вот согнуть. Здесь мы тоже видим. Мы здесь тоже сгибаем. В остальных мы не видим. Так, и сейчас надо будет разбираться, как это все делать. Инструкции не было. Значит так. Логично, что если эта стена должна быть, эта штучка должна быть, наверное, здесь. Наверное. Я не знаю. Так, сейчас, секунду. А скорее всего, не знаю, так должно получиться или не так. Пробуем ставить. Честно, я не знаю, получается у меня или нет. Так, это... Ой, не то взяла. Так, пробуем вставить. А, все, я разобралась. Вот так вот как-то примерно у меня получается. Так, сейчас будем думать дальше. А это я покаталась на роликах. Сердечко. Я не знаю, у меня как-то так получается. Типа, я не знаю, куда это девать. Может, куда-то... Сейчас придумаю наверх. И не знаю, сейчас подумаем. Вот смотрите, что у меня уже получается. Вот такая вот штучка, то есть. Вот. Такая вот костер. А дальше у меня остались вот такие вот фигурки. Честно, не знаю, куда их. Мне кажется, так тоже хорошо. Ну ладно, доделаем как-нибудь. Что-нибудь придумаем. Короче, в итоге у нас получается вот такой результат. Мне очень нравится. Я поменяла местами эту штучку, то есть она была у меня, ну, как-то вот так вот была она. Сейчас я ее, переверну. Ой, упала. Все. Оказывается, заборчик не прикрывает камин, а он просто как бы подарочек. Еле как разобралась. Мне нравится. Хотела бы себе такой домашний. Взял, положил и все.